стала тарелки. И моя местная могила разверзла пред нами черную пасть свою, и в ней исчез тарелки, исчез. И звездам летучился, его нет. Непостижимое событие. К вам, обращаю я мое слово, вы, хитрейшие мира сего. Вы, искатели невидимых миров и исчислители неисчислимых звезд, скажите нам, где тарелки? То-то, то-то. Да, почтенные мастера, воскорбим душами, а тарелки нет. Не стало рьяного деятеля, не стало воеводы передового полку, всегда и везде тарелки был впереди. Как только он дослышит шум совершающегося преобразования или треск от ломки совершенствования, он же тут, как тут, накричит вперед. Когда несли знамя, то тарелки всегда шел перед знаменем. Когда объявили прогресс, Тарелкин встал и пошел перед прогрессом, так что Тарелкин был впереди, а прогресс сзади. И встал Тарелкин. И теплейшие нуждаются в жаре. Передовые остались без спереду, а задние получили зад. Не встал Тарелкин. Задумался прогресс. А вдовела гуманность, ну, вот у его гроба стоит сановник. Он власти мира сего, он силою припоясан. О чем же нам говорит его присутствие здесь? Уже ли своей корыстной хитростью поставлен он сюда ходить? Нет, он чтит чинах убожества, в орденах нищету, культире слугу. Слугу, который даже в могилу уносит на их сокровище.